Так, вот, в общем, вот такая анатомия самодельного квадрика. Труба. Рама с трубы. Согнутая так. 3,5 мм. Это трешка, не помню точно. Вот. подножки подножки. Сейчас проводку устанавливаю тут. <с> Кишков много. Проводов столько, что выберутся здесь частично. Подсоединить нужно будет вентилятор на радиаторе. Датчики все эти вывести. Провода все соединить, все эти убрать, оккультурить, поставить сюда получается катушку зажигания и будет здесь сам коммутатор так, спрятался его тоже рядышком здесь поставить вот таким образом расположить вот. естественно нужно еще ну газульку вывел уже сделал газульку сюда поставил газуем здесь вот она на автомате выход здесь вот, вот. Нужно теперь рычаг вывести, тросик. Он такая. Здесь прихватил здесь такой включение автомат. Вот аккумулятор. Здесь вот будет стоять. Сейчас крепление тоже надо будет согнуть, сварить сюда, вот чтобы он держался. Массу поставить. Да, немножко осталось. Совсем чуть-чуть. Да, и вот в этих мелочах все время зависает очень много времени. Очень-очень много. Кто никогда не сталкивался с постройкой различных вездеходов, тут никогда не поймет этого. Так, приподнял я его повыше, сделал сантиметров на четыре с половиной, наверное, пять. Сейчас повыше, зад смотрится хорошо. Приподнялся и перед. Сейчас также. Ага. Вот и перед. Уже смотрится более-менее высоко. Но колеса, конечно, немножко низковато для него. Хотя по проходимости он идет, не уступает моему большому квадроциклу. У меня колеса метровые там. Он свободный идет на автомате, конечно, намного удобнее и легче ездить. Так и не буксует, потому что он сделан на натягу, потому что установлен пока редуктор э, нивовский Вот если, конечно, можно, если скорость хозяин захочет увеличить, то это можно сделать будет очень легко. Редуктор вытащить, вот этот вот сварить на место этого другой редуктор повышающий и все, и фактически то же самое получится. Скорость уже будет, можно, ну там уже в зависимости от шестеренок и в зависимости от потребности ему. Хотя здесь он и так носится где-то километров 50-60 по полю. Куда ему еще больше убиться только нафиг? Вот. Ну все, все, будем пока собирать дальше.